Дорогие друзья, приветствую вас на моем канале. С вами Тарас Березовец. Сегодня 2 июля 2024 года. И сегодняшний день мы посвятим итогам визита премьер-министра Венгрии Виктора Орбана в Киев. Это его первый визит с момента начала российского полномасштабного вторжения. Виктор Орбан, наверное, один из последних лидеров Европейского Союза, если не последний, которые посещают Украину после 24 февраля 2022 года. Очевидная причина, которая мешала Виктору Орбану приехать в Украину раньше, кроется в нынешнем характере украинско-венгерских отношений, точнее, в том, что Венгрия создает различные искусственные препоны на пути Украины в Европейский Союз и НАТО, тем не менее, позитив, что этот визит в конечном итоге состоялся. Однако подоплека главных заявлений Виктора Орбана кроется в том, что он приехал с предложением в Украину о прекращении огня. И на это уже сегодня он получил ответ от представителей украинских властей. В ходе э, переговоров с президентом Украины Владимиром Зеленским Виктор Орбан э, предложил прекратить огонь и начать мирные переговоры с Россией. Во время пресс-конференции двух лидеров стран Орбан заявил о том, что э, прекращение огня должно касаться той линии соприкосновения с российскими военными, которая зафиксирована на данный момент. Также он э, сделал отдельный акцент на том, что война в Украине создает дополнительное напряжение и проблема безопасности в Европе, о чем, в принципе, мы знали и без него. Орбан попытался смягчить напряжение в отношениях между Будапештом и Киевом тем, что заявил, что ценит инициативу из Зеленского и благодарен ему за попытки достижения мира. Однако, как заявил Орбан, сам процесс достижения Устойчивого мира в Украине займет очень много времени, поэтому я попросил господина президента подумать о том, нельзя ли поступить немножко иначе. Сначала остановить огонь, а затем вести переговоры с Россией, ведь прекращение огня ускорило бы темпы этих переговоров. Тем не менее, он сделал оговорку, что не настаивает на своем предложении и готов был выслушать реакцию украинской стороны. Реакцию президента Украины передал зам офи... зам руководителя офиса президента Украины Игорь Жовтва. Сегодня в эфире телемарафона еды не на Он заявил о том, что Венгрия это не первая страна, которая говорит о прекращении огня. Президент Украины Зеленский выслушал собеседника, но в ответ изложил свою позицию, которая четко и всем известна. Также Жовтва заявил о том, что Украина хочет мира и для этого мы имеем инструмент саммит мира. Он также напомнил о том, что позиция Украины была задекларирована некоторое время назад и заключается в том, что если Россия готова будет прислушаться к голосу разума и говорить о мирном плане Украины, ее представители должны будут приехать на второй саммит мира. Виктор Орбан известен своей достаточно непримиримой антиукраинской позицией, в принципе, антиевропейской, его любимый политический деятель современности, 45-й президент США Дональд Трамп. Также Виктор Орбан, единственный лидер стран Европейского союза, который посещал Пекин во время саммита, на котором присутствовали также лидеры России и стран Центральной Азии. Также Виктор Орбан известен тем, что он поддерживает до сегодняшнего дня линию коммуникации с российским диктатором Владимиром Путиным. Очевидно, ключевая причина нынешней активизации Орбана и ключевая причина, которая заставила его приехать в Киев, это состоявшийся. Низкими неделями ранее саммит мира, который прошел в швейцарском Бюргенштоке, на котором присутствовали представители около 100 стран и международных организаций и резолюция состоящая из шести ключевых пунктов была поддержана большинством тех стран которые на них присутствовали однако эту резолюцию не поддержали страны так называемого глобального юга сама Венгрия кстати поставила подпись под этим документом тем не менее Нынешняя причина активизации премьера Виктора Орбана следует искать в результатах недавно состоявшихся выборов в Европейский парламент. В Венгрии, напомню, на этих выборах партия Орбана Фидес впервые не смогла преодолеть 50% барьер, который она преодолевала на протяжении последних практически 20 лет. И вторым пришла партия недавнего Члена э, однопартийца Виктора Орбана по партии ФИДЕС, а на ней создавшего свой отдельный э, проект петра Мадера. Петер Мадер э, также лидер популистической силы, которая очень остро критикует и успешно критикует действующую партию ФИДЕС за коррупцию и экономические проблемы. В Венгрии, а также конфликты постоянные, которые сотрясают отношения между официальным Будапештом и Брюсселем. Поэтому очевидно, нынешняя поездка нужна Орбану в первую очередь для того, чтобы утихомирить внутренние голоса критики, укрепить собственное внутреннее положение и международное положение Будапешта, а также поучаствовать в качестве посредника в переговорах между Киевом и Москвой. Как считают? ряд западных наблюдателей, я также разделяю эту точку зрения, поскольку сейчас, очевидно, появилась перспектива, наконец, мирных переговоров при посредничестве третьих стран. Петр, прошу прощения, Виктор Орбан спешит задекорировать собственное желание и попытаться выбить для себя место соответствующего переговорщика. Ранее готовности принять подобные переговоры, заявил наследный принц Судовской Аравии Ибн Салман, а также президент Турции Реджеп Таиб Ирдеган. Также количество стран-участниц, готовых принять у себя подобный раунд переговоров, очевидно, будет увеличиваться. Следующий раунд саммита мира, возможно, еще это не утверждено, возможно, пройдет в Саудовской Аравии. Таким образом, Орбан спешит в первую очередь решить собственные внутренние, а также международные проблемы. Именно с этим и связан его достаточно неожиданный визит, о возможности которого говорили на протяжении многих месяцев. Но Орбан никак доехать до Киева в конечном итоге не мог. И вот, наконец, собрался. Еще раз объясняю, это его внутренняя проблема, его внутренний головняк, который он пытается сейчас активно решить при помощи Украины. Для Украины, в свою очередь, было бы выгодно воспользоваться нынешней ситуацией для того, чтобы надавить на болевые точки Будапешта, который выдвигал ряд неприемлемых и невыполнимых заранее требований официальному Киеву, которые касаются, в частности, увеличения прав венгерского национального меньшинства, включающее, он требует, в том числе, предоставления гарантированного количества мест в Верховной Раде Украины, чего, в принципе, нет, в Украине нет квот национальных, если бы это произошло, тогда бы необходимо было вводить квоты в отношении других коренных народов. И этого, в принципе, нет в украинской конституции. Это также предполагало бы внесение изменений в основной закон, чего, кстати, нельзя делать. Это запрещено делать во время военного положения. Орбан также выступает против увеличения военной помощи Украине, а также экономической помощи и всячески блокирует антироссийские санкции, делая все для того, чтобы затягивать этот процесс. И чем он вызвал уже давно неудовольствие и в Брюсселе, и в Вашингтоне. Из-за чего на него даже натравили Американское федеральное бюро расследований. Точнее, не на него, а на его окружение. И против ряда представителей окружения Орбана даже были введены санкции. Также он известен тем, что у него личный конфликт с послом США в Будапеште. Вот, и вообще он выступает с антиамериканских позиций. В целом, при этом, еще раз повторю, его любимый политический деятель современности – это Дональд Трамп. Но параллельно, как ни парадоксально, он продолжает критиковать нынешнюю администрацию и США в целом, делая упор, в первую очередь, на борьбе с так называемыми «соросятами», выступая, будучи им, кстати, сам он закончил в свое время Центральный Европейский университет, который спонсировался американским меценатом, миллиардерным Джорджем Соросом, а его он объявил лицом так называемого мирового правительства, мирового зла, с которым его правительство и партия Фидес ведут бескомпромиссную борьбу. Это как борьба с ветряными мельницами, они ведут борьбу на протяжении многих лет. Однако это находит поддержку и понимание значительной части венгерских избирателей. Одним словом, типичный премьер-министр, популист, который уже давно запутался в собственных манипуляциях и собственной лжи. И вот его сегодняшний визит, собственно говоря, в Киев не стал исключением. И на этом, очевидно, вся эта история не закончится. Подождем заявлений, которые сделает он и его неоднозначный, токсичный министр иностранных дел Венгрии Петра Сиарта, который известен еще больше отвязанными антиукраинскими, антиевропейскими заявлениями. Если на этот раз он промолчит э, с Яртой и Орбаном, значит что-то такие произошло, переключилось где-то в сознании Орбана. И, вероятно, он таки сможет пересмотреть собственные подходы. Однако, еще раз повторю, мы это поймем в течение ближайших недель, если вновь не прозвучит из Будапешта новых антиукраинских заявлений. Соединенные Штаты, позитивная новость, собираются в ближайшее время анонсировать пакет военной помощи Украине на сумму 2,3 миллиарда долларов. Об этом заявил глава Пентагона Ллойд Остин на встрече с украинским коллегой Рустемом Мировым в Вашингтоне. Конкретное наполнение этого военного пакета не разглашается и в принципе понятно. Мобилизация в Украине уже коснулась более 3000 осужденных. Об этом заявили в офисе генерального прокурора. По состоянию на 27 июня суды удовлетворили 3424 ходатайства в соответствующей категории о вступлении в ЗСУ. И в воинские части прибыло 3171 человек, заявили в офисе генерального прокурора. В целом мобилизация осужденных поддерживается значительным количеством политиков. Она была принята в Верховной Раде 8 мая. Это законопроект 11.079.1, который позволяет отдельным категориям заключенных мобилизоваться в ряды украинских сил обороны. Потенциальный мобилизационный ресурс среди заключенных в Украине оценивается в цифру 15-20 тысяч человек. И, наконец, новая ложь, как говорится, чем громче ложь, тем более правдоподобной. Как сообщает РИА Новости, в распоряжении армии России якобы оказался блок лазер лазерных гироскопов и GPS-модуль американской ракеты Атакамс. В РИА Новости заявили о том, что полностью изучен взрыватель Атакамс, состоящий из множества компонентов и механизмов. Секретом в нем для нас не осталось никаких, утверждает один из анонимных российских, якобы военных, Экспертов российская страна обвиняла Украину в том, что она якобы неоднократно использовала эти уда ракеты для ударов по военным объектам в Крыму. В частности, была придумана пропагандистская. Агитка о том, что якобы ЗСУ наносили удар 23 июня по пляжам Вучкуевки и Любимовки. Никаких доказательств убедительных этого российская страна так и не предоставила. Однако, собирается рассмотреть это на заседании Совета Безопасности ООН, где Россия начала временное временный председательство без ООН с первого июля, то есть со вчерашнего дня. Такие у нас новости, друзья, на сегодняшний день, 2 июля 2024 года. Спасибо вам за просмотр этого видео, берегите себя. Обязательно подписывайтесь на канал, обязательно посмотрите интервью бригадного генерала войска польского Богуслава Пацика, которая вышла сегодня примерно на моем канале. Очень интересное часовое интервью, где он дает ответы на вопросы, будет ли Польша, в частности, высылать украинских граждан, подлежащих мобилизации. Будет ли атака на Сувалский коридор, а также стоит ли ожидать в ближайшие годы войны между НАТО и Россией, друзья. Берегите себя. Слава Украине, слава ЗСУ, слава украинскому спецназу. С вами был майор украинской армии Тарас Березовец. Друзья, до новых встреч. Пока-пока.